уважаемые джентльмены, имею честь сообщить вам, что наш клуб решил провести регату для одноматчевых яхт. Для участия в регате разосланы приглашения самым знаменитым капитанам. Христофор Бонифатич, вам международное. Да, вот так все и началось. Партия наш рулевой. Да. Дай порулить. Партия дай порулить, да? Партия дай порулить.
Глава 13. Шайка пиратов поднимает паруса. Том принял твердое, бесповоротное решение. В душе у него был мрак безнадежности. Он говорил себе, что он одинок, всеми покинут, что никто в мире не любит его. Потом, когда люди узнают, до чего они довели его, может быть, они раскаются и пожалеют о нем. Он старался быть хорошим и делать добро, но ему не хотели помочь. Если уж им надо непременно избавиться от него, что ж, он уйдет, и пусть бронят его сколько хотят. Сделайте одолжение, броните. Разве одинокий, всеми брошенный мальчик имеет какое-нибудь право роптать? Он не хотел, но приходится. Они сами вынудили его стать на путь преступлений. Иного выбора у него нет. Белеет мой парус такой, одинокий на фоне стальных кораблей. Да, нужен отдых парусам, как морю после шквала. И, признаюсь, устал я сам, хотя моряк бывалый. Романтик, давай, давай! Романтик, давай, давай! Это Олег? Да, это Олег. Олег, хватит спать! Матерь Божья! Толкай! Я не понял. А вы прыгали еще дальше. Не, ну Володя стал. Он сразу, он это, сразу стал. Володя вот так вот сразу. На берег выйти за лодку держаться. Все, теперь вытаскивай обратно. Уноси. Давай, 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 на берег выбрасывайся. Баракуда, давай. Держи. Куда, куда, куда? Не сама, а катамаран. Баба-робот и мужик нашли свой рай, свой Геленджик. Двое мечтательных мужчин взорвал их нитроглицерин. Доверься алым парусам и сделай свое счастье сам. И счастье ждать вас не заставит, а любовь ведь этим миром правит. Друзья остались на заводе, и хорошо у них все вроде. Порой им будет тяжело, но ведь добро сильнее, чем зло.
доверься алым парусам и сделай свое счастье сам. И счастье ждать вас не заставит, а любовь ведь этим миром правит. Доверься алым парусам и сделай свое счастье сам. И счастье ждать вас не заставит, а любовь ведь этим миром правит.